Так, всем привет. Давненько не было видео. Занят, в общем, некогда до машины подойти, как ни странно. Но есть дела поважнее. Так, в общем, сегодня видео по названию понятно. Значит, мойка под капотки. На вид она вроде бы чистая, но если присмотреться, живу я в таком грязном городе. Значит, моем двигатель, импровизированный пеногенератор с железным носиком. На ютубе полно видео, как сделать в домашних условиях, не буду на этом останавливаться. Значит, используем грамм 50 фейри и водички буквально вот, ну вот видно, да, вот. Но перед этим двигатель холодный или остывший, еле теплый, ни в коем случае на горячую не мыть. Плюс-минус откидаем, щуп накрываем кулечком, генератор кулечком накрываем и сбиваем водой пыль, прежде чем нанести пену. Вот. Ну, в принципе, и все. У кого карбюратор, там надо смотреть ваши все эти воздуханы. Ну, в общем, надо закрыть, чтобы вода не попала в двигатель. Ну, на инжекторе тут немного проще. Вот, тут желательно закрыть. Можно не накрывать, но я рекомендую накрыть генератор и щуп. Плюс отключил я. Ну, можно минус, я плюс. Вот, так, сбиваю пыль водой. Так, еще раз убеждаемся, что у нас там все накрыто. Ну и можно приступать. Так, ну, в общем, прошло минут 10. Я еще мочалочкой поялозил, потому как эта пена не та, прям как на этих самых, на мойках. Но все равно лучше, чем просто водой. И теперь смываем.
Так, подкапоточка вымыта, заодно и машинка вся блестит, намыта. Вот. Ну, главное подкапотка. Результат посмотрим. Ну, вот такой вот результат. Ну, обычно чистая подкапотка. Особого ничего нету. Все чистенько. Даже хэп в бачке цвет приобрел. Пыль смыл с бачка. Патрубки и пластик натер лаком. Мало того, что эффект появляется как бы свежести, плюс еще то, что пыль долгое время не прилипает. Ну, в принципе, вот такой вот результат. Все, всем спасибо, пока.